Вы военные? Красивый, здоровенный. Да какой я военный? Я рыбак. Ну что вы все какие-то дурацкие? Прохладно мне просто курточку накинул. Да ДМБ пересмотрел просто. А, вот это вот с этим, как его, забыл фамилию, представляете, уже устала старость. Хлобыстина. Да, вот Хлобыстина я забыл, да, вот это вот. Какой хитрый человек, взятку предлагал. Да. А не дал. не дают. А не дал. Да-да-да. Они... Военный, а мы стрелять будем. Да, это вообще дебильный фильм, надо сказать. Ну, как сказать, он не то, что дебильный, он правдивый. Ну, дебильный. дебильный. Жахнем, обязательно жахнем. Но не сейчас. Но ну, не сейчас. Смотрели. Не сейчас. Ну, смотрел, конечно. Я же тоже когда-то был молодой. А этот фильм вышел во время моей молодости. Безусловно, смотрел. Он такой себе был для нас, наверное, культовый. Но он несет в себе э, разрушительную составляющую, мне кажется. Стебет армию, нет? Стебет. Ну, что ж, не, не. стебать армию, это не страшно. Армию критиковать нужно и должно, более того. Иначе мы останемся на уровне советской армии. М -м -м -м. Да. а там еще говорил. А ваш недуг... Мы в подвиг запишем. Правильно, все ссутся, и я ссусь. Ты еще и сраться начнешь. Ты еще и сраться начнешь, да. Смотрите, какой фильм, а сколько цитат. Ну, каждое... Они же все уничижительные. Ну, да. Невеликого ума, конечно, цитаты. Но... Да, это уровень, уровень юмора ниже пояса, я так называю. Направлен на дебилизацию населения. На... Как? Дебили... Мобилизацию. не мобилизацию, Мобили... а дебилизацию. Ну, отчасти так, отчасти так. А дебилами всегда легче управлять. То есть с одной стороны это, конечно, положительно для государственного управления и э, силы средств государственного управления, а для народа это не очень хорошо. Да, если народ не понимает, что что плохого. Так у нас народ ничего не понимает, вообще ничего. Я иногда удивляюсь приходят ко мне пацаны подписывать контракты и вообще не понимают куда идут. Что-то как-то вот как в кино думают все. Ну, надо же, мне кажется. Ну, я им да... Патриотики. Альтернативные точки зрения выслушать. Зачем да, Не надо, не надо. Надо сходить, сводить их в госпиталь пообщаться с побратимами. Или в госпиталь, или в госпиталь. Но почему-то у себя в городах они а в госпитале не ходят. Правда, не во всех из наших городов есть госпитали. Вот вы откуда? Краснодарский край. О, у вас есть, у вас там даже не один. Ну, в Краснодаре, я знаю. Ну вот. точно есть. Если кто-то из ваших друзей задумает ко мне приехать подписать контракт, вы их в госпиталь сводите. А иначе эта война никогда вы... не закончится. Вы военком? Ну, раньше По я типу... был просто военный, а теперь я юрист военкомате. А, в Не частно практикующий. Не, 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 не. Ну, был частно практикующий, потом меня в 22-м году... Ах, какой человек сказал, давай-ка возвращайся, товарищ подполковник. Долг родине отдать. Ну да. Так сказать, который уже был отдан. Да, который уже был отдан с потрохами. Да беда в том, что я... Ну, ты же сам видишь, да, что я не особенно разделяю убеждения, ах, какого человека. Так а вы как? Вот это ГПК, ОПК, ПК, все знаете? Вот это все? Ну, в данной ситуации мне это не нужно. Мне нужен закон о мобилизации, контрактной службе, закон о воинской службе. Ну, а... Нет, в целом практика, основная у профессия. Была, ну, после армии, когда я ушел на пенсию, я в основном занимался арбитражем. Mm, споры между mm. предприятиями. Ну, это интереснее, это кормило. Ну, кому интересно заниматься защитой уголовников? Ну... Не, ну тоже. Там есть идейные адвокаты, а есть, так сказать, там порог входа в дело тоже высокий, да, достаточно. 99% адвокатов у нас в стране это не специалисты, это просто инструмент перемещения э, финансовых средств от подозреваемого, обвиняемого к следователю или к судье. Вот ну, это если адвокат почтальон, а если адвокат почтальон, то денежки идут от обвиняемого ну, подозреваемого. Таких единицы. Адвокат. Таких единиц. Ну, согласитесь. Я да знаю. Вы, э, свя вы связаны с правом? Работаю. Вы юрист? А где учились? В да. ага. А я знаете, где учился? Харьковский Где? юридический институт имени Феликса Эдмундовича Дзержинского. Тогда он так назывался. Сейчас он называется Национальная юридическая академия Украины имени Ярослава Мудрого. Ну тогда и СССР был там, в принципе-то, законодательная база другая была. Ну, абсолютно. конечно, другая, безусловно. Но практика же у меня все равно была. Если вы сейчас забросите свою практику года на два, то будет не, не иметь значения, где вы учились, потому что в нашем деле, что главное, практика. Я ж не оперирую термином, где учился и сколько учился, и какого цвета тепло? Нет, я просто, я не к этому. Я к тому, что это на территории Украины было образование, Украинская СССР. Сейчас, да, все. Не, ну есть какие-то вещи у нас незыблемые по типу там, простых каких-нибудь вещей, семейного права там. Какие-то пленумы могут выйти, что-то там разъяснят, уточнят, а там... Да, суть а, там, одна... а законодательство осталось еще в советских времен. Это присутствует, конечно. И у них, кстати, это а тоже да. присутствует. А так, в принципе, там... Могут где-то что-то статейку подрисовать, что-то ну, добавить... Сам, сама логика права, она же не меняется, в, в, ну, по крайней мере, вот в наших странах. Мы живем уже в единой правовой системе. В целом, да, да. Ну, да вот. Мы кажется, же не живем разного... в системе прецедентного права, как США или, допустим, Британия. Мы живем в системе, ну, по сути, тогда это называлось советская правовая система. Ну, а по сути это римское право, хоть и тресни. Ну, что могу сказать? Ну, зато мы... Впереди планируем. Мы используем. Всей. В, исках, в исках, в документах на прецедентное право ссылаемся. Ну конечно, ну, да. безусловно, у нас есть элементы прецедентного и, права. Не все, ссылаются, не все ссылаются. Ну есть Это разъяснение нет. судов высшей инстанции, которые, допустим, в судах в иных в... стран да, должны иметь и, и, ну, быть взяты на вооружение. Систематизация применения права. Да, это элемент прецедентного права. Но по сути-то оно все равно у нас писано. Ну, как, ну в Риме, да. как в Риме. А что вы думаете по поводу... Вот у вас много друзей ушло ко мне? К вам? Ну, вы понимаете, почему я ставлю такой ну, вопрос, да? Не прям. Кто-то ушел. Кто-то не ушел. Ну, я сам чуть не ушел. Поссорились с женой? Нет. Мне просто повестку прислали. В 22, 22-м? Да. А какая у вас учетная специальность? Стрелок. У вас нет офицерского звания, да? У меня младший сержант. А вы служили, а вы служили да, да, срочку? Да, офицерская на срочную службу. У -у -у. Ну, у вас были причины, очевидно, не являться... По, а по закону. По закону. Ну, я говорю, я, я же не, не уточняю. Да, да, по закону были, так сказать, основания для того, чтобы отсрочить этот момент на я имею Я виду не, не те, кто ушли по повестке, не те, кто считал, что им деться некуда. А те, кто вот действительно я не могу сказать по зову сердца. Вот понимаете, как у меня не поворачивается язык в данной ситуации сказать по зову сердца. О, ну, вы знаете, тут мотивация у граждан разного вот. то денежная. Вот. Ну, вот, вот у меня, по крайней мере, в городе, ну, то что, то, что через меня проходит, то, что я вижу лично, это не менее 80% людей, приходящих, имеют денежную мотивацию. Не менее 80. Ну, а что тут удивляться? Да как, Жизнь удивля... тяжелая. Удивляться Впереди. нечего. Просто термин по зову сердца неприменим. Хотя зов сердца а может и быть так. и к деньгам, правда? Не, а кто говорит это о зове сердца? Вопрос. Ну мне же надо как-то мотивировать людей хотя бы для проформы, использовать какие-то речевые обороты, чтобы мотивировать их служить. Понимаете? Я же не могу руководствоваться исключительно финансовой составляющей. Я насколько знаю, как это работает, что всем в основном говорят рядышком на границе. Но это же ложь, правильно. Конечно, если человек не могу приехал так. служить. Не могу перестать, но такие обороты речевые присутствуют. Присутствуют, и не но это не мотивация, вот. это объяснение, да, почему, да. почему не страшно. Тут, знаешь, как девочки, вот, которая первый раз там встречается с мальчиком, она ей рассказывает, это не страшно. Не мотивация это позволяет переломить сомнения. А я о мотивации, а мотивации говорю. Я с каждым днем теряю именно мотивацию. Ну, видишь, как на должности просто. Да. У вас в чем да. проблема? Да, нет, мне никакой проблемы. никакой Проблемы, нет. Совесть мучает. Вот где. Беда. Я же знаю, что с ними так будет. Вы можете отказаться от должности или вас тогда туда. В смысле, ну, ты не пробовал, как бы в армии, в нашей, от чего нибудь отказаться? Нет, я понимаю, что там как всегда. Я, я, я же мобилизован. Меня же вернули, я же тебе рассказал. Я же на пенсии уже был. Каком ключе. Ну, я же, мы, может, с этого разговор начали. Я не понял. Я думал, немножко другой формат. А -а -а. Тогда да. я понял, да, что мобилизовали, на фронт, не отправили на передок, и по профессии отправили, так сказать. перекладывают, да. Ну, вот ну, так ну, вот, можно... вот так вот. Кто-то и так хочет, кто-то туда хочет. По-разному все. Ну люди-то как? Почему совесть мучают? Они же сами приходят или нет? Или за шкирку приводят? Ну, половину за шкирку. Не половину, не половину приводят за шкирку, но не половину. Очень много приходят. Очень много. Большая часть с кем подписаны контракты, ну, я же говорю, это около 80%. Это исключительно... Ну, сами. Да. Что тут тогда взять? Это выбор человека. У него есть все способы все проверить, все узнать. Нужно, не нужно. Вы не так, знаете что наших людей. Вы же юрист, да. Но они не знают элементарных вещей э, в отношении собственной жизни, в отношении внутренней семейной жизни. В, в своем... Семейная это вообще ужас. Да. И они могут проверить, вы считаете, у них хватит ума проверить, что с ними будет в армии. Вот я ну, говорю, меня... я, иногда, я иногда, когда у меня совсем башня слетает, или молодой совсем приходит, я его в госпиталь веду. Не, не, не сложно, это недалеко от военкомата. А потом, поговорю еще раз подумай. Они сами вершат свою судьбу, что поделать. И не может они всегда, не поймут, к лучшему это или к худшему было. Это для нас для всех к лучшему. Ну, выбор там да, человека, он сам принимает решение. Да, да. Понятно, там залетных не берем, там кто под следствием, кого там... Почему? Под следствием берем. У них, у них еще более выгодные условия. Судимые могут полгода отслужить и пойти на гражданку, а гражданские нет, если пришел уже все до конца. У меня вот этот вопрос непонятен. После обмена пленной куда идут? По новой, что ли? В соответствии с действующим законодательством они могут отказаться служить. Могут. Да. Нет, практику давайте, как на практике. На, вот практике его идут, ад... на практике идут назад всеми возможными способами. Сами или их туда толкают? Толкают. То есть после обмена максимум это отпуск в лучшем случае. В худшем случае да показания. Нет, вот отпуск практически всегда. Ну, две недели. И обратно туда. Да. На такие со, же условия. Со, со, ли строчкой, ли? Со, строчкой, со строчкой в личном деле э, склонен Клонен. к предательству. О, а почему так? Я не знаю, потому, почему. Это, это уже потому, это, что это не уже умер, я занимаюсь. Ну? Это контрразведка занимается, это не ко мне. Не, понятно, я имею в виду причину. Потому что он в плену не умер. Потому что сдался, потому что не умер. Ну, то, что не знаешь, как у нас это было в советское, в советское время. Понятно. Понимаю, но добровольно это ж надо там установить, обстоятельства. Ну, возможно, его вербанули. Но ты же понимаешь, что следствие все равно никто не проводит. Фильтрация, фильтрационные мероприятия проходят. А ради чего? Ради чего фильтрация не, пришел? Фильтрация, фильтрация должна быть. Ну, ты, ну, тут... не, не, я имею в виду не про это. Да, понятно, там кто-то может и реально завербованный, а Конечно. просто обычный ван вернулся из плена. Зачем ему там что-то ставить в отметку и куда-то в штурм отправлять я не почему знаю. бы? Я вообще не знаю, зачем мы эту войну ведем. Вот какая у нас цель? Просто с... вот эту тему я слышал, что Соли. после плен их обратно по второму кругу и почему-то после ну, если плена Я сталкивался еще... с этим? Зачем что спрашиваешь? Ты же сам все знаешь. Мнение да. интересно. Мнение у всех по-разному. Ну, я от считаю, района... что интернациональные мероприятия должны быть э, обязательно, обязательно. А почему отметку в личное дело ставят? Ну, очевидно, есть инструкция. Я не, не углублялся в этот вопрос. Мне трудно тебе ответить однозначно. Это я понимаю, что это я все понимаю, да. Просто от района к району по-разному, от военкомата к военкомату по-разному. Эксцесс исполнителя. И просто подавляющее большинство после плена это, грубо говоря, на тебе черная метка. Да, по сути, да. А что, кто-то кто кто из знакомых да. был в плену? Ну и знакомых были, и интервью выпускают также там. Я бы не стал Пока. верить интервью пленных, потому что человек, находящийся в плену, скажет все что угодно. Я же не беру его показания за чистую монету. Просто в совокупности все вот так вот складывается. И изнутри, и снаружи, как будто бы одна и та же картина. Мне кажется, что, мне кажется, что каждому из нас стоит думать не о таких частностях, а, в принципе, о методах, способах, которые могли бы ускорить окончание этой мерзкой войны. А вы думаете, они возможны, подручные? обывательскому населению? Ну, каждому в отдельности нет. А в целом, думаю, да. Думаю, да. Вы, же... Вы представляете, ну, сколько, же сколько в руках сейчас у наших людей оружия? А сколько сейчас зэк, бывших ЗК э, вернется с фронта, и сколько у них будет оружия? Вы это представляете? К чему это может привести нашу страну? Да понятно, там и с психикой проблемы тоже еще. Но ну, это друга... неизбежно. Ну, то есть, как бы... Винить их в том, что у них э, посттравматический синдром, ну трудно, Мы же сами их туда отправили. Ну, вы же тому свидетель, что к чему приводят вот какие-то какие-то скопления идейные каким последствиям для этих людей, для предводителей тоже. Ну, Вроде так. бы идея что прекратить, а ну да живой пример э, господин Евгений понимаем, о ком, да? Он, Алексей, Евгений, да. Борис, куча там. И так далее, и так далее, и так далее. Но все равно, как бы, сидеть... У меня слово «паразит» в разговоре с вами образовалось. Я раньше за собой не замечал, что я использую слово «как бы». Или раньше я его и не использовал. Вы на меня плохо влияете. А вы не поддавайте. Я буду стараться все равно, так или иначе, опасность увеличивается. С каждым днем все больше людей с боевым опытом, людей, которые видели, смотрели в глаза смерти. С каждым днем их все больше. И простыми полицейскими их, возможно, мы не остановим. Хорошо ли это плохо? Ну, наверное, плохо. Наверное, плохо. Потому что, когда на смену главенству права, главенству закона приходят право силы, то для нашей страны обычно это заканчивается весьма и весьма печально. Ну, возьмем пример Первой мировой войны, когда штык в землю и по домам. Что произошло с империей? Переросла, а, про переросла в гражданскую войну. А, гражданскую войну? Ну, революцию, гражданскую войну. Я не знаю, как относиться. Мне кажется, что вот февральская революция была вполне себе ну, нормальным этапом развития страны тоже вот октябрьская немножко все сломала. Ну а что остается-то сидеть и наблюдать по сути -то. в целом уже попытки разного рода были предприняты где-нибудь ближе к утру наблюдатель проснется чтобы отправиться спать угу. вот, так. вот так вот ладно есть ко мне еще вопросы юноша Да нет все понятно. Ну, Слава мы хотя удачи. бы друг друга поняли. Где-то близко. Да. да. На статью не наговорили, это хорошо. Уже вот. славно. А? Уже славно. Сто процентов. Давайте. Удачи вам. СВО прыгает до дома Дворкев. Стоит сотки.